Уголок оружейного юмора. Если вам нравится морковка, и одновременно у вас есть фальшпатроны 5.45, внешне того же цвета, надо очень внимательно обращать внимание на то, что вы берете в рот. Вот это фальшпатроны, а вот это морковка. Есть вопросы? Нет вопросов. Как вы понимаете, теперь на одном из фальшпатронов есть где-то практический знак моих зубов. Не рассчитал в темноте. Вот так вот. Как говорится, всем приятного аппетита. Старайтесь не кушать пластик, если по мере возможности такая есть у вас ситуация. На этом все. Спасибо.